В Черкасской области из-за урагана слетел в кювет рейсовый автобус. Пострадали 5 человек. Авария произошла на трассе Умань-Монастырище. В салоне находились 12 пассажиров. Выбраться из автобуса им помогали спасатели. Всего в области в результате непогоды обесточены 7 населенных пунктов, повалены деревья, с домов сорваны крыши. Сейчас последствия стихии ликвидируют работники МЧС и облэнерго. Они обещают уже до конца дня восстановить энергоснабжение и расчистить дороги. В области создана специальная комиссия, которая оценит убытки стихии.